Всем привет, дорогие мои друзья! У нас пол начал скрипеть, мы вот так кусок вырезали. Сейчас почистим, попробуем другой кусок с другого паркета. Такой же размер выбираем и будем подогнать. Ну вот, сверлили, сейчас пропылесосим. И два отверстия сделали, это мало, еще будем, потому что мы не попадали. Вот новые отверстия мы сделали и саморез закрутили. Вот сюда сейчас попробуем запенить. И вот уже паркет готов. Кусок почти вообще не видно, не почти, вообще его незаметно. Ставьте лайк, подпишитесь, спасибо.